Тебе веками, Отче наше же иси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земле, хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Аминь. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Приидите, поклонимся Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу. Приидите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве Богу нашему. Услыши, Господи, правду мою, вонми моленье моему, внуши молитву мою, не усна крестивы, от лица Твоего судьба моя, изыдет очи мои, да видят до правоты. Искусилось и сердце мое, посетилось и ночью, искусил меня иси, и не обретеся во мне неправда, якуда не возлаголит уста моя, дел человеческих за словеса у стен Твоих, а сохрани пути жестоки. Соверши стопы моя во стезях Твоих, да не подвижутся стопы моя. Аз возвах, яко услышал мя, иси Божие, преклони ухо Твое мне, и услыши глаголы моя. Удиви милости Твоя, спасай уповающие на Тебя от противящей десницы Твоей. Сохрани мя, Господи, яко зеницу ока, в крови крылу Твоей покрыши мя. От лица нечестивых, от старших мя, врази моя душа моя державша, дух свой затворивши уста и глаголыши гордыню, изгонящие мя ныне обыдоши мя, очи свои возложиши уклоните на землю. Обящий меня, яко лев готов на ловы, яко с кем я добитай в тайны. Воскресни, Господи, притвори я и запни им, избави душу мою от нечестивого. Оружие Твое, враг руки Твоей я. Господи, от малых от земли раздели я в животе их, и сокровенных Твоих исполнися чрево их. Насытишься, сынов, и оставишь останки младенцам своим. Аж же правдою явлюсь и лицу Твоему насыщусь, и внегда явитимися славе Твоей. Тебе, Господи, возвегом душу мою, Боже мой, на Тя уповах, да не постыжусь вовек. Ниже да посмеют мися врази мои, ибо все терпящие Тя не постыдятся, да постыдятся беззаконующие вообще. Пути Твоя, Господи, скажи мне, стезям Твоим научи мя, настави мя на истину Твою, научи мя, яко Ты иси Бог, спас мой, Тебе терпех весь день. Помяни щедро Ты Твоя, Господи, и милости Твоя, яко от века судьте. Грех юности моя я и неведение моего не помяни. По милости Твоей помяни мя Ты ради благости Твоей, Господи. Благо прав Господь сего ради закона положится грешающим на пути. Наставит кроткие на суд, научит кроткие путем своим. Все пути и Господней милости истинно взыскающим завета Его и сведения Его. Ради имени Твоего, Господи, и очисти грех мой много есть. Кто есть человек, боясь Господа, закона положит ему на пути Его же изволи. Душа Его во благих подворится, и семьи Его наследят землю. Держава Господь боящихся Его, и завет Его явит им. Отче мой, вынука Господу, яко то и исторнить от сети нози мои, призри на мя и помилуй мя. Яко единород и нищий измаз, скорби сердца моего, умножившися от нуж моих, изведи мя. Вижде смирение мое, труд мой, остави вся грехи моя. Вижде враги моя, яко умножившися, и неведением неправедным возненавидишь мя, сохрани душу мою, избави мя, да не постыжуся, яко уповах на тя, не злобиве и праве, прилепряхуся мне, яко потерпев тя, Господи, избави, Боже, Израиля все скорбей его, помилуй мя, Боже, повелиться милости Твоей, помножить ущедру Твоих, очисти беззаконие мое, наипача мыми от беззакония моего, от греха моего, очисти мя, яко беззаконие мое, знаю грех мой, передо мною свыну, Тебе единому согреших и лукавы пред Тобою сотвори, я куда правдишься во слове всех Твоих, победишь в них да судите те. Себо беззаконник зачат есть и во гресех ради мя, мать моя. Себо истину возлюбилась и безвестные тайны премудрости Твоей явил мисси. Окропишь мя и сопу мя чишуся, умыешь мя и паче снегу уберюся. Слуху моему даси радости веселье возрадуются кости смиренные. Отвратились Твои от грех моих и вся беззаконие моя учисти. Сердце чисто сосижди во мне, Божий дух прав обнови в утробе моей. Не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святаго не отыми от меня. Воздашь мне радость спасения Твоего и Духу Владычному, тверди меня.
научу беззаконные путем Твоим, нечестивые к Тебе обратятся, избави меня от кровей Божий, Боже, спасение моего, возрадуйся язык мой правде Твоей, Господи, усни мои отверзши уста моя, возвестят хвалу Твою, яко аще Бог схотелось, и жертвы дабы куба все сожжения неблаговолившие, жертва Богу дух сокрушен, сердце сокрушенное, смиренно Бог не уничижит, ублажи, Господи, благоволение Твоим Сиона, и да содержатся стены Иерусалимские, тогда благоволишь и жертву правды в сношении все сожигаемое, тогда возложат на алтарь Твой тельцы. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Камень запечатано от иудеи, и воинам стригущее пречистое тело Твое воскресло, и ситы дневной спаси, даруй мир и вер жизни, всего ради силы небесного пия.